Всем привет, мои дорогие друзья, с вами снова я, Алиса Кролик, и сегодня это будет летсплей по Геншину. Но я бы хотела немного извиниться за то, что видео не было давно. Сейчас, как понимаете, снова началась учеба, хоть у меня были каникулы, но я была занята все время. Да, поэтому извиняюсь. Если Геншина не будет очень много дней, даже неделями, то, скорее всего, это значит то, что я буду качать ранг, чтобы продолжить сюжетную линию. Что ж, а думаю, что пора начинать. Ну вот, мы уже в загрузочном экране, и скоро мы начнем. Что же, надеюсь, вам понравится этот летсплей. Что ж, начинаем. Я обожаю это начало. Значит, ты хочешь сказать, что вы прибыли сюда из другого мира? Но когда вы решили покинуть тот мир и отправиться в следующий, неизвестное божество стало на вашем пути? Чужеземцы, ваши странствия закончены здесь. Кто ты? Хранитель небесного порядка. Самому братству человечества пришел конец. Ну вот у нас стал выбор персонажа. И еще хочу извиниться за то, что, скорее всего, будет разная озвучка. Ну, по типу, например, голос одного персонажа в одном видео будет один, а в другом другой. Или же у разных персонажей будут практически один голос. Я не умею настраивать голоса. Фигово у меня вообще это выходит. Ну что ж. Выберем ее. Введите имя. Из того, что по канону ее зовут Люмина вроде. У нас будет... наше имя будет известно как Люмина. Подтвердить. Итер! Это типа наш брат, если что. Нет, стой! Опусти моего брата! Так неизвестная богиня забрала моего брата. Она наложила на меня какие-то магические узы и потеряла все свои силы. Раньше мы путешествовали по разным мирам, но теперь застряли здесь. So whilst we used to cross world after world, we are now trapped here. Мне очень нравится ее голос. Что ж, и ждем, пока у нас загрузится все. Кстати, вот можете посмотреть ID, кто давно играет. Можете кидать до все. Сколько лет прошло, я не знаю. Но обязательно выясню. Я проснулась в этом мире в одиночестве, но через 2 месяца встретила тебя. Мне крупно повезло. Если бы не ты, я бы точно пошла ко дну. Пойм быть твоим лучшим проводником. Я буду стараться изо всех сил. Пора выдвигаться в путь. Ну и тут начинается весь наш геймплей. Так, ждем, пока у нас пройдет обучение. Пык. Это у нас сюда. Что ж, идем за Пайман.
Что она быстро идет. Вот наш первый монстр. Я так не привыкла, что я наношу так много урона, у меня так мало хп. Просто я давно играю, ну месяца 2. Ладно, не давно. И привыкла, что у меня по 10 тысяч хп, сношу по 1000. Ну, для меня это много, некоторых мало. Так, тут у нас мини-карта рассказывается. Тут уже все знаю. Поэтому извиняюсь, если будет что-то шокирующее, но я не удивлюсь. Ну вот. Больше дороги нет. Подожди, придется карабкаться. Когда ты карабкаешься, ты рассадишь выносливость, она постепенно будет восстанавливаться. Давай будем придерживаться запланированного маршрута. Наша цель — статуя 7 архонтов. Какой из 7 архонтов тебя интересует? Вот. Извиняюсь, подлагивать немного. Так. Вот идите по тропинке. Тут я просто по карте слежу сами. Кто хочет, можете посмотреть мой ID, как я говорила уже. И добавить меня в друзья. Я обязательно приму всех. И, кстати, вначале вы могли заметить тоже мой ID на моем основном аккаунте. Можете тоже туда добавляться. Буду рада всем и со всеми поиграю обязательно. Постараюсь. И вот. Одна из моих любимых кат-сцен. Блин, не успела скрин сделать. А вот статуя 7 архонтов. Эти статуи можно найти по всему континенту. Они следуют за тем, что повсюду царил миропорядок. Этот архонт управляет ветрами. Мы зовем его Анема-архонт. Не знаю, тот ли архонт, что он тебе нужен. Но все равно есть весомая причина посетить его. И вот у нас первая глава, пролог. Так, тут мы можем посмотреть. У нас есть тут у нас оружие, все артефакты. Я не помню, что здесь развитие персонажа. Тут у нас еда будет, тут разные ресурсы, инструменты. Ну, в общем, да. Наконец-то кто-нибудь, кто слышал... Мы не знаем, находится ли архонт вообще, но побалдить она стоит. Поэтому давай поспешим. Извиняюсь, если я буду где-то путаться. Это просто я. Извини, мне нужно мясо. Да, я их убиваю. Я монстр. Не знаю. Так. Бегу по тропинке, наша первая статуя архонтов. Ты можешь приплыть на другую сторону? Такс. Плывем. И подходим к Пайман. Это тоже одна из моих любимых катсцен. У меня их много. И вот наша первая территория. Так, закрываем. Ого, ты чувствуешь мощь стихии этого мира? Ты всего лишь прикоснулась к статуе, сразу же получила силу ветра. В этом мире силу стихии не дается людям просто так. Так, думаю, я знаю, в чем дело. Да, это все потому, что из до мира.
Если мы можем идти на запад, то мы дойдем до Манштанда, города свободы. Мой любимый город. Еще Манштанд называют городом ветра. Может ли поклоняться Немахонту? Может, теперь, когда Немахон давал тебе свою силу, стоит продолжить поиски в Манштанде? А еще в городе много братьев. Возможно, кто-то из них слышал о твоем брате. Ну все, пойдем скорее. Их ответили на твои молитвы. Паймон думает, что это хороший знак. Так. И так мы убиваем нашего первого моста и не. Так. Сейчас ждем. А, надо было зажать тут. Зажать. Я сразу тоже зажала. И вот наша ульта. Господи, сила, что получается, то не Махонта. Как я тебе завидую, когда будут такие же силы, крутые силы? Так. Так, на подряд поймем, что будет достижение тут можно. Получите силу элемента аниме. Получите. Вот наше первое выполненное достижение. Что у нас тут еще? Так. Редактировать профиль. Ну тут ничего не интересного. Изменить дату рождения. Да, я родился 4 апреля, поэтому поставлю такую же дату. Подтвердить. Так, дальше. На почту можно заглянуть. И получить крылья дружбы. И фига, сколько тут. В общем, столько всего. Так. Извиняюсь, у меня вылетела запись, но заметила сразу же. Слава богу, что ничего не просмотрела еще. Так, ну и тут у нас все просто. Тут просто написано все достижения. О, господи. Все об обновлениях. Так, дальше открыть меню персонажа. И можно повысить уровень. Кажется, сразу один такой. Да. Вот можешь посмотреть историю. В общем, скорее всего, я потом это все прочитаю. Может, даже посвящу этому отдельное видео. Ну, а сейчас мы идем в Манштанд. Так, ну, надеюсь, не особо будет долго тут. Потому что, ну... Мне немного не нравится то, что надо идти 400 метров. Йоу, просто я испугаюсь. Ого, что это такое? Я вспомнила. А что такое умное? Что быть близко, надо быть осторожней. Так, на меня сейчас загрелись монстры, мне лень с ними сражаться, поэтому просто быстрее бежим. Идите нафиг, не-не-не-не-не. Че они за мной бегут-то все? Так, все, наконец-то отстали. Ладно, нам не в Манштанд надо идти. Если честно, я забыла немного, что тут. Смотри! Опа, привет. Ну, спалите, кто это? Не нужно бояться. Успокойся, я вернулся. Ну что, он с драконом? Кто здесь? Полиция. Сюда он просто смылся. Что ж. Меня чуть не сдуло. Шесть я успела схватиться за волосы. Спасибо. Еще чуть-чуть, и ты бы...
И ты оторвала бы мне голову. Just what was Что это that? было? Я думала, он Paimon нас thought съест. we were gonna get Не игнорируй мои вопросы. Ответы, ладно, пофиг. Definitely Это has определенно something to связано do с with that чудиком, weirdo который who was разговаривает с talking to the драконами. dragon. Я думаю, что драконов не бывает. Yeah. Я понимаю, Paimon, почему it's ты why you're переживаешь. Oh, А это what's that? еще что такое? There's some kind of Там какая-то shiny красная red штучка. thing in the Вон big там на rock over главном there. булыжнике. Let's go take a Пойдем closer look. посмотрим. Be careful. Осторожно, Paimon doesn't have a Паймон good плохое feeling about this. предчувствие. Алый кристалл. Paimon's never Я seen a никогда stone раньше like не this видела таких before. кристаллов. So Я не знаю, Paimon что can't это. tell what it... All Paimon knows is that it's вещи. Давай спрячем его dangerous. с собой. Best we put it away for now. Okay, we've got it. Славненько, Now let's теперь get пойдем out of отсюда. here. Классная логика, Паймон. Что-то зловещее забегать. Так. И дальше мы идем вот сюда. Немного еще надо пройти. Hey, you! Stop Эй, вы, погодите! У меня такой же голос, как и у Паймон. Я не знаю. May the Animo God protect you, stranger. Да хранит вас в этих путники. I am Amber, Я Эмбер, outrider for the скаут Knights of Орда Favonius. Фавониус. You don't Вы не look like похожи на citizens жителей of Манштанда. Mondstadt. Представьтесь. Explain your... Well, we're not looking for Нам не trouble. нужны неприятности. That's what all the troublemakers Все say. подозрительные всегда говорят. Здравствуй, меня зовут Люмин. Doesn't sound like a Странное local имя. name Ты to не из me. этих краев, да? And this... А что это за существо с тобой? What's the deal with it? Конечно, можно ответить, что мы друзья, но зачем, если можешь сказать живая консерва? А вот и нет, это же обиднее, чем существо. So to sum it up, То есть вы путешествуете вдвоем. partners, right? Well, look, Недалеко от there's been a Манштанда видели large дракона. dragon sighted Это лучше, around если вы Mondstadt немедленно recently. отправитесь в But город. it's not far Я from покажу here. вас, здесь All совсем right недалеко. there. Oh, Что, разве нет других дел? I am. But Конечно, not to есть, не worry. I переживайте, can мне keep не you состоит both труда safe while обеспечить doing that вашу too. безопасность. Besides, И I'm к тому же, still я not еще sure не if I решила, can можно trust you two доверять just нам yet. двоим. Ты нам не веришь? Oh, О, наверное, мне не стоит разговаривать таким тоном. Я же рыцарь. I give Примите you мои my извинения, apologies. незнакомые, но почтенные путешественники. That sounded so... Звучит не очень искренне. Do you have something Чем against тебе the не type of нравятся language usage формулировки, prescribed by the Knights of Favonius Handbook? рекомендованные руководством для рыцарей Орда Фавониус? И вот наш первый игровой персонаж. Ну, второй уже, если не считая. Именно идеально для дальних дистанций. В общем, уже знаю, как стрелять. So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt? Что вы делаете в Манштанде? She got separated from her brother during a really, really long journey. Paimon is her travel... Так. Оружие заменить. Что мне дали? Почему Паймон не говорит короче? Ты ищешь своих родных, понятно. Тащи, когда закончишься своими делами, я помогу вам развести объявление по всему городу. Какие дела тебе надо закончить? Очень просто, и сейчас увидите. Интересно, почему Паймон после каждого слова снова говорит короче. Ну, точно еще не сказать, почему это делается. Ладно. Я не успела прочитать там, ладно. Нафиг. Дикие монстры подались слишком близко к городу. Моя задача в том, чтобы зачистить их лагерь. Так. Это было легко достаточно. Это было просто. Из-за того, что ты умеешь так хорошо сражаться. Спасибо за помощь. Было сложно. Проще простого. Кстати, откуда здесь вообще взялись хиличугалы?
Для таких существ не свойственно селиться рядом с большими городами. Извиняюсь, если я шиплю немного. Ну да. Да, обычно они селятся в дикой местности. Но в последнее время дракон стал досаждать нам больше обычного. Сады вокруг города разрушено, это сильно повлияло на торговлю. Во время боя всегда есть раненые. Рыцари родов Авалоне сделают все возможное, чтобы защитить Mondstadt, но все равно не хватает людей. А те назойливые создания стали разбивать свои лагеря все ближе к городу. Именно. Поэтому зачистка этого лагеря сделала место немного безопасней. Следите за мной. Как рыцарь родов Авалоне, все должны обеспечить ему безопасный путь в город. Что ж, у нас первый богатый сундук. Не думаю, что вам интересно будет смотреть, как я буду идти в Mondstadt, поэтому через секунду вы просто... Дай. Я забыла, что я хотела сказать. В общем, нам нужно двигаться в Mondstadt, снова нас просят открыть меню персонажей. Ну, и просто надеваем артефакт. Ой, улучшить случайно. Ну что ж. Сейчас я просто пойду в Mondstadt, и мы увидимся там. Ну что же, мы уже подходим к городу. И вот мы уже у ворот. Добро пожаловать в Mondstadt, кто-то сказал. Не знаю, за лаги тоже снова. У меня тут всегда такая сцена лагает. Извиняй за это. Я не знаю, почему именно это все время, а не какая-то другая. Но, да, извиняюсь. Но нам показали хоть статую Немаханта. Сейчас извиняюсь за эти лаги. Не знаю, почему это происходит. Ну, пожалуйста, в город Веты, свободы и одуванчиков, а также вина. Mondstadt, город, в котором за вашу безопасность отвечает родов Авалоне. Наконец-то можно поспать в настоящей кровати. Но горожане у вас выглядят как-то не очень счастливыми. Все переживают из-за этого дракона, ужас обои. Но все будет хорошо, потому что у нас Джин. Джин? Действующий магистр родов Авалоне и главный защитник Mondstadt. Если что, Джин это имя. Она имела в виду. Когда Джин с нами, можно ничего не бояться, даже ужас обои. Местно сможет рассказать об Немаханте. Кстати, Люмин, перед тем, как пойдем в штаб родов Авалоне, я хочу подарить тебе кое-что. Это награда за помощь лечугами. Эй, а я разве не заслужила награду? Тебе эта награда ни к чему. Но у меня есть для тебя традиционное mondstadтское угощение. Медовое мясо с морковкой. Медовое мясо с морковкой! Мы сначала поднимемся в верхнюю часть города. Так, тут у нас можно открыть меню заданий. И вот так отслеживается. Ну что ж, сейчас мы быстро найдем. This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen. Except for the local tavern near the city wall over there. They haven't been affected. If anything, their business is better than ever. Так, там у нас есть телепорт, я забыла активировать. А и сейчас у меня залаги, когда бывает. Ну, просто да. Так, нам снова просят открыть карту. Сейчас, блин. Лучше там не собираться, у нас мало выносливости, я просто привыкла сильно, что у меня на основном аккаунте его много. Такс. Надо бежать быстрее. Так, ну придется забегаться по лестнице из-за той же выносливости. Извиняюсь, если мне будет иногда почти не слышно, иногда очень громко слышно. Ну да. Ну что ж, мы уже подходим.
И тут нас должна заждать Эмби. Ну, тут место, куда мы должны пойти. А вот обещанная награда. Планер. Так есть у каждого скаута. Да, жители Манштана любят парить на ветру. Я привела тебя сюда для того, чтобы ты смогла испытать его прямо сейчас. Wow, you're really excited about these wind gliders, huh? Тебе очень нравится парить на ветру, да? Конечно, ветер — это сердце Манштанда. Ладно, хоть болтай, время парить. Это очень легко, просто следуй моим инструкциям. Крысном плане, да. Опасно, соблюдайте осторожность. Ну и так мы просто летаем. Нам надо вот туда. Если честно, без планера это было прохождение Геншина, мне кажется, было бы куда сложнее, может быть, даже в некоторых местах неинтересно. Так. О, начинается. Что происходит? Стопэ, что это там было? Ладно, просто скажи, после этой битвы сейчас будет, как я понимаю. Ну, как я помню. Не ори! Так, вот остается целым, еще полностью не знаю. Ну, конечно же, мы главная героиня, попадаем в разум. Привет. Мы только планером и спасаемся. И загрузка. В общем, когда полетел уже в сборе, советую поставить очень маленькую скорость, потому что там видео вроде нашего брата. Я уж не заметила, когда буду пересматривать, тоже сделаю. Но вроде там стоял наш брат и т.г. Я буду это назвать, потому что... Что, неужели план позволяет тебе так долго держаться в воздухе? Моя сила тысячи ветров не даст тебе упасть. Сосредоточься. Схватись за ветер и обуздай его энергию. Кто? Кто это сказал? И сейчас надо его добивать, но в конце будет сюрприз, так сказать. Что это сложно-то так? Так. И вот мы не успели его добить, не смогли, точнее. Он снова горит. И, как обычно, многие, скорее всего, улетают на нас. Что ж, если честно, кто бы мне тоже дал на моем аккаунте-то монстра 10 уровня. Просто уровень монстра будет повышаться. В общем, когда я дойду до этого, я буду рассказывать. Сейчас это не важно. И снова долгая загрузка. Ну, такая же недолгая в этот раз. Язык заплетается. Ты в порядке? Мы ясно показали, что нет. Ой, идет этот. Извиняюсь за мат. Я иногда подвешиваю просто. Сила, способная противостоять дракону. Новый союзник или новый что? Ребенок, который просто спас город. Уже сбой. В этот раз он напал. В этот раз он напал на сам город.
Кэй, Люмин, вы появились вовремя. Мы должны... Постой, Эмби. Мне кажется, ты забыла нас познакомить. Да, точно. Это Кэя. Наш капитан кавалерии. Это Люмин и Пайман. Путешественники из очень далеких мест. Из далеких мест. Это все, что ты о них знаешь? Нам не доверяют. Ну, впрочем, не важно. Если вкратце... Ну, тут типа она рассказала, то, что знает о нас. Вот оно как. Ну что ж, давай пожалуй, начинать, путешественники. К сожалению, сейчас не самое подходящее время для туристов. Как я понимаю, как тяжело может быть разлука семей. Тебе лучше нас не понимать. Ну, только не лишь уж мне. Извиняюсь, что заспойлерила немного. Но мне не совсем ясно, чем тебе нужен Немерхунд. Однако у каждого есть свои секреты, не так ли? Конечно, я собираюсь устраивать допрос. Я просто хочу поблагодарить тебя от лица Рицерода Фавонис. Пожалуйста, Тимана, да ладно. Не могла же я просто остаться в стороне. Буду делать множество. Машинцы видели, как ты прогнала дракона из города? Действующий магист Рицерода Фавонис хотел бы поговорить с тобой. Прошу, немедленно направиться в здание штаба. Гардероб. Да, и такая маска продолжит. Их спланировать гораздо удобнее. Что у нас... тут у нас находится штаб Гардефавонис. А что это штаб Гардефавонис? Понятно? Что ж, мы так проходим уже 30 минут. Вроде скоро должна закончиться эта глава. И, скорее всего, это будет пока что все. Потому что не думаю, что вам понравится смотреть целое часовое видео. Я, честно, не знаю. Но, как понимаете, это уже слишком. Скорее всего, сразу же запишу следующее видео после этого. Успокойся, Джин. Мы же договорились, что они придут сюда. Дракон видел близко дорого. После встречи мы должны немедленно... Не переживай. Я помогу вам, если потребуется. Я привел Джин. А потом я привел их сюда. Может, он благодарен ветрам, что принесли вас сюда. Меня зовут Джин. Я действующий магистр Гардефавонис. Это Лиза, наш библиотекарь. Милашка, вы пришли, чтобы спасти нас? Ну, знаете, такие типичные девушки. Но она мне нравится просто еще. Вот такие сладенькие. Вот у меня глаз ладно. Жаль, что вы появились в такое время. Может, Бог пробудился, и с тех пор постоянно досаждает нам. Так он нагошу поток стихий мечтаний. Некоторые упорядоченные элементы и артерии земли стали похожи на клубок ниток, с которыми игрался котенок. Для магов это худшее, что может произойти. Еще чуть-чуть, и мне взорвет на миллионы маленьких частичек. Все, что можем... Извиняюсь. Все, что мы можем сделать на данный момент, это раскрыть по городу объявление о пропаже твоего брата. Сейчас все наши силы уходят на борьбу с драконом. Прошу тебя, задержись в Мачтане на некоторое время. Мы обязательно поможете найти города. Я могу оставить вас один на один с ужасом бури. Пайман тоже хочет помочь. Славно, нам нужен план. Теперь, когда уже споры летает прямо у нас над городом, у нас наконец-то появился шанс услышать этому конец. Лиза выяснила, откуда дракон черпает свою силу. А откуда же? И сам хранитель четырех ветров. Эта сила позволяет ему создавать такие разрушительные ураганы. Наша цель — разобраться с 3 храмами из 4. Надеюсь, не нужно объяснить, почему только с 3. Почему? Потом спросишь. Рыцарь, Рыцарь, времени у нас мало. Буря усиливается. На этот раз мы не сможем просто переждать ее. Может, действовать сейчас же. Немедленно направляйся в руины заброшенного храма.
нас открылся магазин. И также молитвы. В общем, на этих молитвы можно загадать желание. Так. Ну, думаю, пока что это все будет. Сейчас просто продемонстрирую немного. Я скажу, что такое молитвы и некоторые еще другие вещи. Молитвы. Я сделаю эту молитву. Вот смотрите, мы нажимаем помолиться 1 раз или 10, в зависимости, сколько у нас молитв. Молитвы покупаются за камни истока. Можно получить за задания, сундуки и так дальше. Также ее можно купить за свободный звездный блеск и ограниченное количество штук. Ну, то есть 5 свободная звездная пыль. Когда мы нажимаем помолиться 1 раз или 10, это не имеет никакого значения. У нас летит такая молитва. С нее нам выпадает либо оружие, либо персонаж. Персонаж делится на, так сказать, 2 группы. Однозвездочные и 5-звездочные. Однозвездочные отличаются тем, что их легче выбить. То есть на каждом баннере, ну, то есть на этом, ну, баннере с персонажами, мы можем за каждые 10 совершенных молитв нам обязательно может выпасть 5-звездочный персонаж. 5-звездочные и 4-звездочные практически не отличаются. По-моему, никто... мне кажется, что 5-звездочные не сильнее 4-звездочных. Как по мне, даже из персонажей, которые можно получить по сюжетной линии, тот же Кайо, можно его хорошо прокачать и хорошо быть с ним. Ну, надеюсь, я понятно объяснила. Дальше меню персонажа, ну... Тут у меня просто открылось немного озвучиваний. Быстренько тогда можем дать ей крылья дружбы. И можем еще повысить уровень. Уже 16, неплохо. Также тут у нас идут события. Пока что у нас доступно только предподелие и тестовый забег. Ты не помнишь, что такое? Ну, то есть забег тут, когда появляется баннер, можно потестировать персонажа. Ну, то есть вернулся баннер с 5-звездочным персонажем Джун Ли, который я смогла выбить на своем основном аккаунте. Ну, а персонаж 4-звездочный Ян Фэй и Диона. Она была вроде достаточно давно. Что ж, у нас также можно посмотреть, что нам дало. И мы можем получить... Там есть только вопрос. Ну, в общем, да. Дальше в магазине мы просто показываем. Вот, камни столько можно купить. Эти отличаются от этих тем, что эти можно использовать на вроде втором-третьем баннере, то есть баннере, который обновляется каждые 20 дней или 30, я не помню, сколько длится один баннер. И на баннере с оружием они примерно так же меняются. Судьбоносная встреча с первым баннером. Ну, покажу сначала. Сначала. В общем, заберем достижение маленько тут. И вот такие синенькие можно использовать, чтобы молиться тут. Тут обязательно выпадет новый или может кто-то еще. Попыток всего 20. И на этом. У обоих времени ограничено. После 20 попыток этот баннер пропадает. Что же, надеюсь, я все понятно объяснила. На сегодня нам достаточно приключений. И продолжим в следующем видео. Извиняюсь за запинки. Спасибо, что посмотрели это видео. Всем удачи и всем пока-пока.